Маркетинг-план такой. Первый уровень 3%, второй уровень 2% и третий уровень 1%. Все это благодаря Анастасии, которая сюда прибыла, мы делим как бы на две группы. Именно вот эту, этот маркетинговый план. Когда вы привлекаете деньги в ассоциацию, то вы получаете, например, вот эти 3, 2, 1 сразу. Это в кофе. Когда мы выдаем кредит, и вы являетесь спонсорами ну, по этим уровням, то вы получаете полтора, 1 и 0,5, соответственно, сразу при выдаче, и потом, когда человек закрывает кредит, вы получаете ну, вторую половину. То есть, соответственно, вы финансово заинтересованы, чтобы человек отдал кредит. Самые те же проценты идут по э, инвестиционным проектам. И отдельно еще оговаривается, в каждом отдельном случае, возможно, полпроцента или 0,3% участия физического лица в доле прибыли самого предприятия для будущего.